Все, машина загружена, мы собираемся выдвигаться. Не смотрите на внешний вид, это нормально. Какая жига, такой мультивэн. Все соответствует. Володя, ты заряженный, готов? Вообще максимально. Я взял две подушки, два одеяла, бутылку виски, бутылочку воды. Все есть. Можно. Так, вспомни, убери вот эту сумку. Охуенная машина мультивэн, да, братуха? Да. А ну руки прочь оттуда! Володя! Полдевятого времени, короче, мы все пытаемся выехать. Сколько мы уже, полтора часа выезжаем? Багажник не плотно прилегает, и соляра воняет на весь салон. Ну то есть мы под Батайском где-нибудь умрем, если вдруг что, если мы так поедем. Ну и, конечно же, главный атрибут любой, наверное, моей поездки – кальян. Естественно, в дороге, а как иначе? Вы, наверное, все помните, да? Я с Москвы ехал в Старексе, вот такая же ситуация была. Мультивэн, традициям не изменяем, далеко едем, курим в салоне. Во, Володя уже себе готовит здесь, готовит себе тут ложу. Поеду, говорит, как господин этой жизни. Да, а вдруг мне ветер будут, надо урваться, еще урваться. Ну что ж, система по установке кальяна завершена. Паркур уже организован, и мы выдвигаемся в Сочи. Ну что, мы двинули наконец-таки. У нас тут прям лухарь. Володя, и кальян курит, и дворники включают. Ты что, перекурил уже, дядя? Выдыхай. У нас, короче, водитель уже накуренный. Ты в курсе, что ты техком не пройдешь? Я виски дай. Если что, у нас сейчас я достану самый главный атрибут. А компот? Ты про этот компот, я надеюсь? Сейчас, подожди, я полез. Сейчас ты увидишь атрибуты. Раком? Что тут нахуй по атрибутам, а, бац? Вау! Оу, РДС, сука! Первая остановка. Заправка автомобиля и заправка желудков. Сейчас мы пойдем на перекус и двинем дальше. 4 тех и 2 XXL. Да. Но только кроме горчицы. Ну, в 2 горчицы. Я хочу жрать, я не ел, сука, с самого утра. Вот они там сосисочки крутятся. Это очень вкусно. Особенно, когда не жрал с самого утра. Два только, да. Должно быть 4. Какая здесь сосиска. Просто джедай. Сейчас она сломается, и я ее не съем. А, еще что-то не доел. Короче, увидимся в Сочи. Oh!
город закрытый, сервис парк, время ориентировочно 6 утра, я не взял часы, ну примерно так. Все, уже стоят здесь гонки, сейчас мы будем сгружать жигу. 15 минут седьмого. Благодарю за подсказку. Все, жига припаркована. Ну, естественно, пока ни палаток, ничего нету. Володя не может успокоиться. Нервничает, что его машина как-то не так стоит. Заебал ее уже катать туда-сюда. Я не знаю, что он хочет. Нахуй ты пердишь, как мразь. Вообще-то это ты, правда. Блять, до сих пор аж даже здесь воняет. Бля, он как салон сиранул, бля. Я не видел, чтобы люди так пукали, бля. Это не пукнуло, бля. Я, сука, я не знаю, это... Блять, извержение жопой, блять. Я не знаю, как это назвать, блять. В общем, мы ждали, что сейчас будет лютый бернаут от говномозки, но не получилось. Женя, как ты думаешь, у говномозки получится сделать бэкворд? Думаю, да. А если у него это дерьмо качнется? Пизда, техпарк у всех. Просто техпарк будет в говне. Бля, фейерверк из дерьма. Интересно, такого, наверное, еще не было, не было, не было. I'm 2G, that's Gucci. I'm bossed up, they washed up. Ay, day that kush, I cough up. Buy all cash, we'll rent out. I'm ill, swag in the penthouse. Been a convict, ex-Acon. Had blocks locked, ex-Avon. That's real talk, what's up B-Mo? Bad boy, got Diddy on the T-Mo. I'm ill, make it look simple. DJ, bring it back like a rental. Drinks don't stop, party all night. And anywhere I go, I let it go like I'm ill, I'm ill, I'm ill, I'm ill, ra, ra. I'm ill, I'm ill, I'm ill, I'm ill, ra, ra. Motherfucker, I'm ill, motherfucker, I'm ill, motherfucker, I'm ill, ra, ra. I'm ill, ill, in case you ain't know, it's all ra, ra. If my name was Willis, they'd probably call me Will. But I'm the illest, so that's why they call me ill, ill. You niggas disgust me, and they ain't talking about shit unless they discuss me. Funeral fab, yeah, I'm in the building, y'all. All black on, and I be killing y'all. So, the name speak for itself. You had a loser plus a lame, it'll equal yourself. Live from Bedford, Stuyvesant, the livest one. Still on my grizzly, no Iverson. You ain't a gangster, you an off-duty cop. With your fake ass, they should call you booty shots. Yankee game, better seats than Rudy got. Fruity pot has me with the eyes Matt Sui got. That nigga, that you are not. Bend down on your heads, the best tattoo you got. Rah.